На этой один из вопросов э, измены целевого призначения по э, рынка по улице третьего интернационала. Ну, вот, и там, человек, да, там хотят землю перевести под житловую забудову. Ну, вот. Ну, ну и э, Хотя всегда и мэр говорил, і фракція говорила, і депутаты основные меншість так на запозиція говорила о том, що там рынок, рынок надо делать, рынок привести просто в порядок, що там не было этих собак, этой воды болота і так далее. Ну, тут сейчас э, нарисовался эти вопросы изменить ЛОП, значит, взяли бедристов. С кем это согласовано? Э, кто об этом знает, никто не знает. Но я так подозреваю, что нет договоренности у них э, с мэром партии региона, большинства и ударов мэра. Поэтому вот получилось то, что получилось. Депутаты приехали, я насчитал здесь 8 депутатов. Вот, э, кто-то в отпусках, кто-то там заболел, кто-то это, Но это не саботаж, саботаж сессии э, со стороны партии. Такая вопрос. А еще вчера э, ничего не предвещало беды. Еще вчера а собирался вчера круглый, круглый стол это Скоржинский стол. чувствовал себя и замечательно. Играть, э, бодрым, что за ночь произошло, по вашему мнению? Э, недоговоренность у них внутренняя. Поэтому, у а, них круг... это у кого? У них, у них это мэром Правящим и большинство. большинство. правящее большинство. То есть удар. Удар, то есть оставшаяся партия. оставшаяся часть партии регионов и удар да, да это же не это же большинство сейчас да, да. Угу, понятно и поэтому скоржинский придумал себе ну, ну, типа больно. болезнь какую-то там да, да. Угу. понятно ну, я думаю отвечать всем придется и 12 марта Посмотрим, как то будем. А що будет 12 марта? Следующее. А, такая есть розпорядження міського голови про перенос про перенос сесії. Ну, повинно ж бути якась реакція. Не він страс, я вже сказав, що депутати ставят діагноз. Сразу.